Дорогие друзья, мы снова с вами в эфире на страничках нашей прекрасной телепередачи, которую вы уже полюбили и в которой каждый из вас может поучаствовать. 3 минуты славы мы всегда вам предоставим. Обязательно. Со стихами, с песнями, с рассказами, с летописью своей жизни или жизни нашего замечательного города. А сегодняшний наш гость, вы сами видите кто, потому что гость этот любимый, значимый, обаятельная наша Римма Николаева. Римма – это серебряный голос Южного Урала. Римма – это звезда Южного Урала. И люди даже говорят: народ, не проходите мимо, когда на сцене наша Римма. Ничего не нужно о ней говорить, надо только дать ей возможность спеть без всякого микрофона, что мы и сделаем. Давай, вали сюда. Ты не пой, соловушка, про любовь обманную, я слушать не хочу. Позови, хороший мой, снова в даль туманную, снова в даль туманную, с тобою полечу. Где вы, глазки черные, ягодки смородинки, ягодки смородинки, забыть я не могу. Позови, хороший мой, снова в даль туманную, снова в даль туманную, с тобою полечу. В лесу-то ягода, в лесу смородина, в лесу смородина осыпалась куста. А когда же сбудется, а когда же исполнится ягоды смородины заветная мечта? Где вы, глазки черные, ягодки смородинки, ягодки смородинки, забыть я не могу. Позови, хороший мой, снова в даль туманную, снова в даль туманную, с тобою полечу. Ты не пой, соловушка, про любовь обманную, я слушать не хочу. Позови, хороший мой, снова в даль туманную, снова в даль туманную, с тобою полечу. Где вы, глазки черные, ягодки смородинки, ягодки смородинки, забыть я не могу. Позови, хороший мой, снова в даль туманную, снова в даль туманную, с тобою полечу. Спасибо, дорогая Римма. Конечно, поскольку ты наша любимица, героиня наших и телепередач, и, естественно, концертов, и вообще нашего всего Южного Урала, и почти землячка, так как родилась недалеко от нас, в деревне Николаевка, да, поселка Варны. Конечно, твой образ у нас уже много лет был нашим знаменем. И афиша в Орске стояла всегда с фотографией Риммы Николаевой. И мы даже выпустили сборник «Уральская частушка» с Риммой Николаевой. Вот, посмотрите, дорогие телезрители. А я хочу его Римме подарить, потому что здесь как раз вот она, как наша эмблема, как наша визитная карточка. Итак, еще раз хочу сказать, что у нас в гостях
Визитная карточка «Играй гармонии». Рима Николаева. Со скольки лет вы начали свою творческую деятельность? О, я с садика. Я с садика. Да, вот мне как-то воспитательница моя говорила детского сада, она говорит, сколько вот выпусков, говорит, было, но такой, как Рима, говорит, Спорикова я была, не было. Вот все калинки-малинки перепоет, говорит, можно все планы написать, все сделать. Рима всех детей посадит и всех развлечет. Организует и развлечет. Рима, а потом вы поехали куда-то в город, да, в Челябинск или куда? Или в Екатеринбург, мне кажется. Да, я в даже. Екатеринбург. В Екатеринбург поехали, да, после школы? Да, я там пела в народном хоре, но это не в уральском именно, а вот народный хор, он был при уральском хоре. Так. И я там пела, была солисткой. Солисткой хора? Да, солисткой, да, в общем, как бы. Ну, вы же лауреат очень многих конкурсов. А каких-то памятные конкурсы были в вашей жизни? Не знаю, все для меня памятные. Все? А к Заволокиным ездили навстречу в какой-то город или прямо в Новосибирск? В Иваново. А в городе Иваново? Там... В Иваново, да, вот в Москве выступал, вот нас посылали. И даже в молодости вы приезжали в Орск. И когда 7 лет назад вы приехали в Орск, вы вспомнили, что молоденькая. Ну-ка расскажите этот Я эпизод. хочу сказать, что я во дворец пришла железнодорожников. И вот буквально 3 дня прошло, как я пришла в ансамбль. Хотелось мне петь-то. И я вот... меня пригласили сразу, поедем в Орск. Я говорю, так я что буду петь-то? А вы сольно споете. И я вот как бы приехали мы, вот я помню, это дворец железнодорожников. Во дворце выступили, потом на крыльцо вышли. И все это как бы вот память осталась. Вот правда, на самом деле, как будто вот судьба какая-то. Вот. А похож дворец на Челябинский, да, чем-то? Ну, у нас как бы он не, да, хороший дворец так. Ну, хотелось бы ремонту там, что ли, какого-то добавить. Правильно, правильно, Рима, ты говоришь. Рима, ведь у тебя каждая песня несет свой наряд, но причем ты их делаешь своими ручками. Ну-ка расскажи немножко об этом нашим зрителям. Не знаю, я вот с детства такая была. Вот мне что-то хотелось всегда переодеться, что-то перешить из каких-то тряпок. И я вот постоянно что-то краила, выкраивала, отрезала, подшивала. И вот мне хотелось вот так. И я сейчас что-то выдумаю себе опять вот какой-нибудь наряд. Новый образ. Да, образ. И мне это нравится. Столько платьев, примерно сколько платьев нужно, чтобы сделать один концерт вот у вас? Ну, не знаю, я вот 7-8 платьев. Я никогда не спрашиваю у Римы, сколько песен она будет петь. Мне это не интересует. Я всегда говорю, сколько мы сегодня покажем платьев. Да, это точно. И телезритель так радуется. Опять новое платье вышло. Опять. То есть у нас 3 в одном, Рима. И исполнительница, и в то же время топ-модель, которая демонстрирует женщинам нашего бархатного возраста осени, демонстрирует свои изумительные наряды. Вот я хотела бы добавить, вы привезете арчан к нам. Да, 8 мая в Челябинск. Арчане поедут на курорт Баден-Баден. К их приезду приготовлю новое платье. Так нам сразу же сделать демонстрацию. Платье осень, платье весна, платье такое-то. Да, дорогие арчане, я вам напоминаю, ведь «Играй гармонию» уральская – это не только концерт, это не только встречи у камина, это не только участие в уральской кухне во всех наших передачах, это еще и путешествие. И первое путешествие традиционное у нас в Челябинск. Мы поедем 8-9 мая в город Челябинск на курорт Баден-Баден. Будем жить на курорте, на горячих источниках, а праздновать все свои мероприятия посетим оперный театр, органный зал, побываем на Девичнике, наверное, также с твоим участием, во Дворце железнодорожников и, конечно, в Параде Победы. И это действительно праздник для наших земляков, для жителей нашего города. А что тебе вот нравится? Почему ты всегда говоришь, что город Орск для меня вот такой родной? Сегодня едешь и говоришь... А вы знаете, он мне напоминает мою родину. Да? Вот именно природа такая же, у вас степи. И я в степях родилась. Да. И я не знаю почему. Вот прямо вот
Солнца много всегда Да, вот говорят. солнце и люди. Солнечные. Вот такие люди замечательные, вот прям какая-то любовь. Вот Мгм. встречают, Мгм. и я просто вот радуюсь и жду встречи. Со зрителями. Да, потому что зрители очень благодарны. Ты, Рима, уже в оренбургскими паутинками окутана с головы до ног, но тем не менее мы продолжаем творить и изготавливать вот такие изделия из кусочков шерсти, рождаются такие картины. У нас есть замечательная Данилова Зоя Ивановна, которая делает картину. Но вы сегодня еще познакомились и с Валентиной Ефимовной Скрипкиной. Вообще. Какие уникальные картины из бисера. Талант. Вообще уральские Талант. мастерицы, да. Арчане просто переплюнули, по-моему, всех. Да, по своим талантам мы идем впереди планеты всей. Ты у нас солнечная, ясная, как вот этот подсолнух. И мы дарим тебе эту картину в память о нашей встрече у камина. И прощаемся с вами, дорогие Спасибо. телезрители. Всего доброго, до свидания.